Поехали. Тема сегодняшнего занятия система самовнушения. В двух словах я напоминаю, что это основной инструмент как изменение себя, причем неважно, то ли в медитации мы собой управляем, то ли основное, конечно, это самовнушение, силовые упражнения. Основной инструмент преобразования, да, и сознания прежде всего, и управление собой. Да, чтобы мы собой управляли, нужно сформировать команду, направить поток программ и вложить энергию. Да, вот эти системы в целом отвечают за то, что мы могли это делать, управлять собой и перестраивать себя. По большому счету, вот к данному процессу, когда запускается система самовнушения, механизмы самовнушения, в той или иной мере подключено практически все сознание. И так как мы его за предыдущие занятия проработали, все чакры, насколько успели, проработали, то в целом одна из конечных целей сегодняшнего занятия — мощность своих систем самовнушения можно в несколько раз усилить, в 5, в 10, у кого насколько проработано. Соответственно, мощность создаваемых энергий в идеале, если вы еще дома там немного доработаете, она должна быть ощутимо выше, как следствие способности изменять себя, способности управлять собой, то создавать объем энергии, объем программ необходимых должны вырасти. Это дает соответствующие возможности. В идеале те преграды, разумеется, не глобальные, которые там пониже казались сложными, по идее, они должны быть те, которые уже становятся легко преодолеваемы, но если человек начинает, конечно, действовать, потому что ни одни занятия, ни одни ритуалы, ни что угодно, чтобы человек не делал, не заменят того, что он сформировал навык по жизни, пошел и действует. Ничто не заменяет действий человека. Да? Сколько бы ни было там медитации и всего остального прочего, пока не пойдешь и не сделаешь, за тебя двое из ларца одинаково с лица этого не сделают. У большинства людей есть такая глобальная иллюзия, что можно в роли, извините, попрошайки получить какие-то призы. Нет, ты должен, конечно, высказывать уважение богам и просить, да, это твое уважение, но ты должен понимать, что тебе нужно потом пойти и сделать. Тогда ты получишь поддержку и призы. А если человек не делает, играет труса, лентяя и глупца, за что он заслуживает поддержку по жизни? Не заслуживает. Да? Поэтому развитие и действия взаимосвязаны, должны дополнять друг друга. По-другому не бывает. Если ты слаб, ты не сделаешь. Если ты сильный, но не действуешь, толку от этого тоже никакого. Значит, задача — перестроить наши системы, чтобы возможности для действий, да, они возросли, но человек должен действовать. Да, это его уже ответственность. В целом, как это работает? Чакра головы, я напоминаю, они создают основные команды, там, логические команды, образные, волевые. Создают команды, ажна создает энергию. Системы синтеза энергии, да, вот центральная часть чакра головы, духовная, над ней, напоминаю, образные системы самовнушения, под ней логические системы самовнушения. Логические управляются словами, там, я разжигаю огонь или там, разрушаю страх. Да? А образно мы представляем, что мы хотим. Да, предположим, ранка зажила, или там энергия такого-то качества, такого-то цвета пошла. Да? Они создают свои команды управления. Чакры и в основном системы синтеза энергию создают. Потоки, внешний поток концентрации зажны, который идет, да, внутренняя концентрация облачка, основные потоки, да, вот, которые вдоль позвоночника, энергию передают. Энергию, и по канальчикам передается информация. Дальше уже, когда мы доходим до нужной чакры или до нужной системы, там уже запускается работа. Если мы что-то делаем в чакре, нагнетается энергия, по каналам поступает необходимая информация, блок управления чакры расшифровал, что нужно, скажем, разрушаю страх. Где в чакре страх? Там. Подключает к конкретным мыслительным структурам, заходит энергия, программы, да, первоначальная память дает информацию, там, признаки страха, от чего освобождаться, что такое бесстрашие, вот как формировать мыслительные структуры по бесстрашию, как раскрывать системы, отвечающие за бесстрашие, за силу или за любые другие свойства. Да, подключается блок управления чакры и запускается процесс перестройки. Если это какие-то энергетические системы, чакры плюс
Если это какая-то значимая система, у нее есть свой блок управления, у него есть свое программное обеспечение, принцип работает тот же. Да? Берем программное обеспечение, подключаем энергию к объекту и начинаем перестраивать, лишнее удалять, новое строить. Строим как? Не абы как, да, как приснилось, а то, что мы, если мы называем, да, в соответствии с законами что-то, как это заложено в конструкции нашей души. Это в двух словах. Что этот процесс усиливает на уровне убеждений, установок, что этот процесс подрывает, усиливает, да, что включает чакры головы и в целом механизм изменений. Это программа развития. Моя цель развития с максимальной скоростью. Развитие — это что? Перепрограммировать сознание, раскрывать систему, удалять все лишнее. Да, развитие — это что? Овладеть искусством управления собой в совершенстве. Это программы, которые запускают механизмы и чакр головы, и систем самовнушения. Да, программа развития, преобразования. Соответственно, блокируют этот процесс с точностью да наоборот. Да, зачем мне развитие? Мне бы чуть-чуть и очень медленно. Да, противоположная программа. Да? Там защита, оправдание своих проблем, ну и так далее. Там косность какая-то, неизменяемость. Вот программы одни говорят, все системы самовнушения на максимум, другие говорят, свернитесь и исчезните, вы мне не нужны. Почему? Да не нужны мне высокие результаты, ну или там чуть-чуть мне нужно там, для прожиточного минимума. Да, вот это программа, которая управляет данным процессом. С одной стороны целевые установки, с другой стороны техники, да, техника, там, логические команды, правильно произносить. Да, программы, которые на раскрытие, на усиление. Вы понимаете, мне нужно, ты что-то говоришь, ты понимаешь, что за этим стоит. Ты четко понимаешь, что ты хочешь. Да? Ты произносишь фразы тоже четко. Сознание способно расшифровать, человек способен понять, который вас слышит. Если человек говорит невнятно, бормочет. Ни другой его не поймет, и его сознание тоже не поймет. Если у него нет цели вот, достраивать четкую логическую картинку, то его сознание «да, хочу быть сильным» — это что? Если нет ответов, это там какая-то там корявенькая картинка, вот, логическое сознание не может эту задачу взять, да, потому что необходимы определенные детали. Когда человек нацелен понять и все делать четко, красиво, по правилам, да, давай, включайся. Если он бормочет и вообще он, избегая ответственность, заносит туман, система сворачивается. Система образного самовнушения, да, и то, что касается медитации, образы. Или ты настроен четко представлять, для этого нужно понимать, что ты хочешь, да, вот какая визуальная картинка, какой образ у тебя должен быть. Ты настроен понимать в целом, что ты хочешь, каковы детали, или тебе лучше этого не видеть, а то придется напрягаться. Да? Волевые команды, то ли максимальные усилия, то ли помедленнее, пожалуйста. Да? Чтобы энергия дошла по назначению, то ли ты культивируешь внимательность, сосредоточение, голова не крутится. Да, вот. Ты должен быть внимательным, ты должен быть сосредоточен на процессе. Если у тебя работают эти установки, энергия выходит на максимум, и ты ее направляешь к нужной цели, работают эти механизмы. Если у человека нет внимательности, вот он не ориентирован на управление, он как-то рассеянный с улицы бассейна, для него это оправданные программы, система концентрации ему не нужна. Ему нужно его программное обеспечение настроено на то, чтобы проблемы управляли его разумом, ну, его волей, его вниманием. Всю власть проблемам, поэтому осознанное управление лишнее. Но это в целом программа, которая мешает. Наша задача по этим программкам пройти и в конце технически уже по всем ключевым системам уделить им больше внимания и целенаправленно их усилить по максимуму, насколько это будет возможно, да, чтобы почувствовать, что энергия в голове, системы головы, связанные с самовнушением, могли бы как бы ощутимо освободиться и раскрыться. Надеюсь, все понятно. Поехали по программам.